Анна Носенка, це президент громадської організації Запорізький молодіжний еко-краєзнавчий екологокраєзнавчий центр. Але сьогодні вона до нас прийшла як та людина, яка започаткувала в цьому році заграй фест. Фестиваль, наскільки я розумію, має соціальне спрямування і творче одночасно. Доброго тобі ранку. Доброго. Анечка, ну давай враховуючи факт, що фестиваль абсолютно новий. Почнемо з ідеї в Запоріжжі. Вистачає, здається, фестивалів для молоді, де можна спробувати свої сили показати. Если на сцене, то на что что был за а, Сложилась такая история, что в один прекрасный день я проанализировала, сколько фестивалей происходит в Запорожье, какого они статуса и сделала вывод, что в основном огромное количество в, Запорож... в Запорожье фестивалей городских городских и областных. Uh -huh. А всеукраинских фестивалей и международных практически нету. Если они есть, они какие-то, скажем так, о них мало кто знает и мало кто на них приезжает. Отсюда и появилась идея организовать всеукраинский социальный проект, фестиваль талантов. И, в принципе, эта цель выполнена, потому что к нам приезжает Харьков, к нам приезжает Луганская область, к нам приезжает Днепропетровск. Uh, і також в принципі ми забрали часть України. Uh -huh. у нас дуже много учасників, і ми дуже цьому раді. Заграйфест це те, що буде відбуватися впродовж трьох днів. 25, 26 і 27 вже відбудеться галоконцерт. В чому різниця? Вірніше, в чому скажімо так, суттєва різниця між заграйфестом, який триває три дні, і іншими фестивалями, ну окрім звісно, масштабу, які також кілька днів тримають, мають відбіркові етапи. Разница заключается в целях этого фестиваля. То есть у нас проходят уникальные мастер-классы по хореографии. От суперфиналиста проекта «Танцуют все шесть» Никиты Кравченко. От финалистки проекта «Танцуют все шесть» Ольги Трегуб. Они окажут поддержку, они окажут Такое творческое, новое какое-то состояние помогут дороги, перейти, да? да, подарят участникам. Очень много тоже желающих у нас есть на мастер-классы, они пройдут в ДК орбите. Угу. Это тоже то есть мастер-классы, получение новых знаний одна из целей нашего проекта. А, вот Проект социальный, потому что мы общественная организация Запорожский молодежный эколого центр И мы привлекаем также другие общественные организации Запорожский вектор, благотворительный фонд добрых дел нам как бы очень а -а -а. помог, отозвался И в принципе департамент социальной защиты населения У нас на галоконцерте будут выступать детки Два номера будет от детского дома. Пообещали, что это будет супер интересно. Также участники получат призы а, путевки в детский центр «Молодая гвардия». То есть вот этим он и есть социальный, потому что нам помогает и государство, и другие общественные организации, и меценаты. Ань, а что а, а касается напрямки? У Заграйфест, ну, с назвы, мало бы быть, что там музыканты, а ты говоришь про то, что танцевальные мастер-классы будут. Музыканты. кантов там не будет это не фестиваль живой музыки угу. это не дубляж скажем так червоной руты ну, это чызав... не дубляж фестиваля запари уникального до да, всеу украинского рок фестиваля это детский и молодежный фестиваль хотя есть э, одна группа 50 плюс вот мы разрешили допустили нам самим очень интересно построить этот коллектив и запорожья и Uh, вот. Фестиваль хореографический. Uh, он уникальный тем, что в жюри у нас, я уже говорила, да, суперфиналисты танцуют все шесть. Они будут отсматривать и судить uh -huh. во всех направлениях танцев uh, деток и молодежь В основном, конечно, дед, дети, особенно до 10 лет. Это номинация самая популярная. Но, в принципе, это очень классно, мы рады. Вокал также и цирк. Uh -huh. То есть просто хореографии будет набагато больше. Да, Чи, да. Это ее... просто так вот ситуативно сталося, вы на это и робили акцент? Знаете, и то, и то одновременно. Хореография это такой жанр самый популярный. Танцуют, вот танцуют все, не зря называется шоу танцуют все. Mm -hmm. Плюс ко всему так сложилось, что нас в городе очень много. Участников, которые в этом проекте танцевали, то есть это как-то и просто, и интересно, и одновременно участники, конечно же, приезжают на таких судей. Вот. А спевать спиваты також будут. Спиваты будут. Будет у нас в жюри Юлия Куценко, вокалистка группы Хорта, и создательница в принципе этого проекта тоже. И Дмитрий Иванов, Лауреат Международных украинских фестивалей, голова жюри, <къех> голова жюри да, на украинском языке, Владимир Артемьев заслуженный работник культуры Украины. То есть мы как бы собрали такой созидательный центр, очень интересный. В принципе, как на меня уже интригуют, что там в вход насколько я понимаю, да, так до этого 27 марта мы ждем всех желающих, хотя я знаю, что, скорее всего, уже будут приставные стулья, но мы все равно по максимуму организуем, чтобы каждый посмотрел. Чи 27 плануете, марта на угу. час дня. Uh -huh. А что плановете сделать, потом аналогичный проект? уже по результатам этого будете смотреться? Чи варто продолживать, чи варто, возможно, фестиваль Этот фестиваль второй уже, то есть «Заграй», он первый проходил в 2012 году. Он был в другом формате. Он тоже был в ДК «Орбита», часть была в ДК «Хортицком», то есть мы там разделяли номинации. Потом он заглох, потому что, сами знаете, какая ситуация в стране, она, к сожалению, продолжается. Но как-то вот в этом году, в 2016 Сложилось так, что мы его сделали. То есть до этого... Не выходило, да, было не начать. Да. А, после 16-го будет? Или снова таки, будем дивиться на то, как все будет? Мы постараемся сделать так, чтобы все участники были довольны. Мы уже закупили максимальное количество медалей. Надеемся, что на всех минимум ювеналов и юниоров маленьких деток хватит их. Угу. А вот... Будем смотреть, как будет дальше, я надеюсь, что этот фестиваль станет традицией, какой-то фишкой города Запорожья, да, И, то есть uh -huh. это такой знаковый фестиваль для Украины, хотя в 2012 году он был международный, то есть, ну, как-то тоже в этот раз мы решили все-таки, не, ну, не... е-е, Лучше как-то так вот спробувати все ж таки своїми силами. Да, да, да. А скільки учасників беруть участь взагалі в зграє 2016? А учасників, значить, если посчитать колективів, їх більше 70. Тобто більше 70 колективів ми от за два дня, і 27-го на час дня будуть самые Такие динамичные, самые mm -hmm. яркие номера будут ждать нашего запорожского зрителя. То есть это будет и цирк, это будет и хореография, это будет и вокал. Есть номинация шоу, где есть шоу-постановки, там соревнуется и разговорный жанр, там соревнуются, то есть вокалисты вместе с подтанцовкой, то есть что-то вот такое. Багато, до речи, таких заявок было? Ну, в деле, она Достаточно, достаточно. Да, номинация шоу, она в себя как бы еще цирк и оригинальный жанр mm -hmm. как бы соединяет, да, в это. Но вокалисты как бы и с цирком тоже соревнуются и разговорники. Ну що доведеться тільки чекати на 27, сьомий для того, аби зробити правильні висновки щодо заграйфез 2016 Дякуємо, що завітали. Добре. Рухаємося далі. Куди далі будемо рухатися до гетьманчука, до нашого традиційного експерта. Сьогодні буде нам розповідати Євген про те, як правильно робити подарунки.